есть какой-то момент, по которому их крутить можно, но я не знаю этот момент. Ну, так, вручную маленькой трещоткой, без фанатизма. Так. Вот так. Ну и понятно, да, я думаю, тут каждый разберет, как это делается, ничего сложного. Сам каждый, любой нормальный человек может это сам сделать. Я не знаю, мастера сколько за это берут. Ну, смотря, видимо, от региона, я думаю. А так, думаю, ну рублей. Ну, рубля на 3 точно тянет, как бы, тут, на Кавказе. В Москве, думаю, дороже. Ну и у кого где как.